Уважаемые соотечественники, драгоценные друзья, хотя исход предстоящих выборов уже замечен пером судьбы, божественной волей и моим вмешательством, я не могу удержаться от обращения к вам в этот момент. Я люблю власть, с ней лично мне жить легче. Глуп тот, кто не цепляется за власть руками и зубами. В любое время любой должен исполнить мою волю. И даже если она будет безумна, никто не посмеет ее осудить. Все вокруг готовы петь мне дифирамбы, только ради возможности хоть немного приблизиться к корыту с кормом. И об этом я прошу вас. Я понимаю. Вам кажется, что я о вас не думаю и о вас вспоминаю тогда, когда мне это выгодно. Но это не так. Мы вместе пережили много потрясений. Но все, что произошло за последние 20 лет, сделало вас только терпеливее. Вы стали видеть даже в самом плохом что-то хорошее. Вы были мне верны в моменты тотальной бедности и безработицы. Вы не осудили меня, когда я отобрал у вас все ресурсы, которые по праву принадлежат вам. Национальные республики закрыли глаза на уничтожение их идентичности, языка, культуры и покорно приползли на коленях ко мне, забыв своих предков и их традиции. Это смелый поступок, заслуживающий моего внимания. Вы достойно пережили все моменты унижения. Вы стерпели самый подлый мой обман. Вы покорно смотрели, как я обижал стариков. Вы покорно приняли, когда я стал изгоем в цивилизованном мире. Взамен вы полюбили террористические страны, с которыми мы так гордо боремся с мировой стабильностью. Жить в неведении легче. И стало легче мне объяснить, почему я начал войну. Почему ваши мужчины должны идти умирать за меня. Почему отец и мать, хоронящие сына, вытирая слезы горя, должны благодарить меня. Почему жена, потерявшая мужа, должна благодарить меня и радоваться совсем небольшой выплате за его жизнь? Почему дети, которые будут расти без отцов, должны стать моими новыми солдатами? Многие осужденные кровью смоют кровь из рук и станут полноценными членами нашего прекрасного общества и позаботятся о будущем поколении. Я приказываю понять меня и, как всегда, поддержать меня на новых выборах. В терпении ваша сила, в вашем неведении ваша истина, а смерть — ваше призвание.